Всем приветик! А сейчас решила вам снять видео продолжение про наш коклюш. Как мы все спрашивают. Подписчица одна пишет, что они тоже сейчас заболели, Наталья. Я решила вам ответить видео, а не писать там. Вы спросили про то, как долго мы болели. Вот у меня я веду тетрадку. Сегодня, какой день, сейчас я вам скажу. Уже 40-й день, как мы болеем. Вчера было 5 приступов. До этого 9. В общем, как было сначала 40 приступов в сутки, потом меньше, 15, 7. В общем, в 2 раза постоянно уменьшается. Бывают и очень сильные, бывают покашливания, бывают по-разному. Я хочу вас поддержать и сказать, что вашему ребенку 4 месяца, да, Наталья, и вы по-любому выздоровеете. Все, кто сейчас болеет, выздоровеют, все будет хорошо. Да, малышам сложнее. Они, может, не могут так сильно, отхаркивать, но все врачи, которые нас смотрели, я читала, в общем, летальных исходов, да, с таким, я не слышала об этом. Да, есть проценты какие-то там, выставляют, что там бывает там смертность у малышей. Я конкретно не слышала. И врачи, которые работают по 30 лет, тоже такого не слышали. Со временем по-любому все пройдет. Просто нужно перетерпеть. Мы уже немножечко как бы привыкли. Не так это страшно выглядит, конечно. Я надеюсь, что у нас это все проходит. Да, моя сладкая? Да, моя девочка? Вот. Нам уже скоро 4 месяца. Заболели мы, получается, в 2,5. Вот. Лечения, я так поняла, никакого нет. Единственное, антибиотик нужно пить обязательно. Мы его пили на 3-й неделе болезни. Как нам сказали врачи, только чтобы не заразить других и не прицепилась, чтобы вторичная какая-то инфекция. А так, коклюш, я так поняла, не лечится ни антибиотиком, ни чем, ни противовирусными. До сих пор мы пьем вот уже 40 дней синий-код. Еще будем пить 2 недели, потом, не знаю, пойдем опять к врачу, что скажет. Еще на 2 недели точно. Пьем мы его, пили 3 раза в день по 10 капель. Сейчас тоже 3 раза в день пьем по 10-15 капель, но я 10 всегда даю от кашля, синий-код. Вот, пьем фенистил постоянно к этому, потому что у нас еще атопический дерматит привязался. Но я смотрела, от коклюша может быть такая побочка. И, кстати, от синекода тоже, и от фенистила, и зуд, и высыпания. В общем, не знаю, чего у нас, потому что я уже сижу на жесткой диете. Там хлеб бездрожжевой, ничего, там бульон, цветная капуста, яблоко печеное, кефир. Что я там еще? Огурец я не ем, хотя там можно. В общем, на жесткой диете все равно насыпет. Поэтому где вероятность? Да, моя зайчка, да? Кто же знает, на что сыпет? Может быть, на этот синий-код дурацкий. Насколько он помогает от кашля, я тоже не знаю, потому что пока время не прошло, вот она и до сих пор кашляет. Не знаю, зачем мы его пьем, но говорят, надо. Делали ингаляции с пульмикортом. От ингаляции, честно говоря, еще хуже. Недели 2 назад попробовали сделать просто с физраствором. И после этого она так закашлялась. Я врачу сказала, она говорит, значит, не надо делать ингаляции, как бы без ингаляции. Поэтому надо пробовать. Кому-то помогает, кому-то нет. Я так понимаю, ингаляции разжижают мокроту, которую действительно маленький ребенок, он не может ее отхаркнуть. Да, Машулька? Да, моя сладкая? Что советуют? Гулять, гулять и гулять. Влажность воздуха должна быть 50-60. В больнице я вообще там делала себе 70. На батарее тряпки развешивали. Дома я не могу себе такое позволить. У меня ремонт, как бы я тут думаю, у меня обои отвалятся. Мы включали увлажнитель, и тогда у меня ламинат сырой. И вообще, я думаю, если бы это еще помогало, как были приступы, так и есть. Да, Машуня? Да? Эту болезнь называют студневный кашель, поэтому нужно набраться терпения. Насчет больницы, моя, тьфу-тьфу-тьфу, хоть и болела, сильно кашляла, постоянно по графику ела даже больше грудь, мы на грудном вскармливании, поэтому я не сильно переживала. Она не срыгивает и не срыгивала практически. Бывает там, если переест, побольше съест. Вот. Да, Машунька? Да, Машунька?
вот весь, да, слюни эти текут, да? Вот. И как бы поэтому я не переживала. Но я в инфекционной больнице лежала неделю, я очень испугалась. Ничего другого они мне не предложили. И даже сами неделю мы пролежали, сказали, что нам нужно идти домой, потому что там не выпускают гулять, а нам надо гулять, нам надо купаться, а там купаться невозможно. И то, что там куча другой инфекции, потому что может прикрепиться, надо очень беречь ребенка и во время, и после болезни, что может как бы прикрепиться какая-то другая инфекция. И мы поехали домой через неделю, да, зайчик? Да, зайчик? Единственное, мне там было не страшно, пока были сильные очень приступы ночью, что там все-таки квалифицированные врачи, реанимация и все, и думала, не дай бог. Врачи оказались очень хорошие, отзывчивые, да? И постоянно, если я боялась, во время приступа я шла к ним. Они брали малышку, в общем, помогали мне и морально, и как могли. Потом что еще? Нам выписывали какое-то еще лекарство для головы. Мы его пропили чисто 4 дня, там в больнице, больше нам его не выписывали. Типа, это же болезнь в голове, остается кашлевой центр там задействован, и поэтому, ну, не знаю, почему потом не выписали. Потом еще в больнице кислородную маску я одевала после приступа. Тоже не знаю, насколько. Я спросила, может, нам домой купить кислородный бот? На что мне врач сказал, не надо. Да, не надо. На, зайчик, щечку. Щечку хочешь? Щеченьку. Да? Ой, щеченьку. Мы только с прогулки пришли. 1,5 часа гуляли. Около моря как раз-таки. У нас парк рядом, море. Вот. Потом что еще? В общем, все пройдет. Мы, я так поняла, так тяжело болеем, потому что не успели привиться в 3 месяца. А кто привитый, я так понимаю, так сильно не болеет. Теперь мы сдадим на следующей неделе на антитела, потому что мазок ничего не показал. Кровь на антитела сдадим. Я надеюсь, что какие-то титры покажут, потому что если не покажут, я тогда вообще в шоке буду, чем мы тогда болели. Надеюсь все-таки, что там будет много антител, нам не придется прививаться теперь. Мы сделаем прививку АДС, да, по-моему, без К. Я так понимаю, в больнице все сказали, что это пожизненный иммунитет. Ну, мне в это с трудом уже верится, я не знаю, потому что мнения разделились. Кто говорит так, кто говорит все равно прививаться. Но я бы не хотела, конечно, уже прививать ее от этого. Да, Маша? Да? Хочу обратить ваше внимание, вот сосочка у нее Бипс. Она ее сосала 3 месяца. В итоге разгрызла сейчас. И я сегодня вот заказала на Озон новую. И вот сегодня она уже новую кушает. Потому что предыдущую такую у нас дырка, туда слюни забивается. Вот, тем не менее, я заказала уже Бипс из 6 месяцев. Соску, потом вам покажу. Заказала вот такой вот прорезыватель от фирмы Чика, 4 месяца плюс. Он охлаждается, я так поняла, он же с водичкой. В холодильник кладешь, вот эта часть охлаждается, еще не открывала. Вот, поэтому думаю, что он классный. И заказала уже вот такие вот ползать на коленнике. Вот, прикреплю вам ссылочки. Вообще очень много всего нового у нас. Сейчас просто хотела специально для подписчицы опять про коклюш снять, потому что я понимаю, как вы переживаете. Я вообще была в полном стрессе до сих пор, по-моему, когда вот этот кашель начинается, аж прям типает. Отдельно хочу вам снять видео про атопический дерматит, потому что мы сейчас наблюдаемся у дерматолога. Она принимает онлайн, мне так проще. Я скидываю фотографии, все, анамнез. Она мне так мужа лечила, и дочь. И мы сейчас лечимся. Я сниму отдельно тоже, кому, я думаю, это очень частая сейчас болезнь, это аллергия пищевая или что это до сих пор. Ой, правда, извините. В общем, не знаю на что. Еще не выявили. Может быть, синекот, как перестанем пить, и все закончится. Я на это надеюсь. И фенистил, который, я говорю, уже пьем, наверное, месяца 2. Но если он не помогает, спрашиваю дерматолога, зачем его пить? Нет, пейте, надо все лечить комплексно.
комплексно. Мы вам не можем назначить ни супрастин, ничего такого, потому что вы маленькие, то все с 6 месяцев. А потом, я так поняла, они нас будут пичкать еще таблетками. Видите, у нас Мария в синеньком комбинезончике, да, Мария? А в больнице все время, если я одевала что-нибудь такое голубенькое, говорили на нее он. А это нам досталось от племянников моих, да? Сестра нам отдала ботики хорошие, да? Да, а мама любит такой цвет, поэтому они хорошие, мягкие, мы дома носим. Дома носим, да, кнопка моя? Этот прекрасный шезлонг тоже нас спасает. Это с такими штучками мы уже их сами крутим, да? Да, зайка? Да? Да-да-да. Вот так вот, да, котик? Да, котенок? Вот. В общем, всего много нового, интересного. Смотрите следующих видео, подписывайтесь. Желаю вам здоровья всем. Пишите в комментариях какие-то вопросы или что вас интересует, да? Комментарии по поводу атопического дерматита тоже, кто чем лечился. Можно и в этом видео, под этим видео написать. Вот. С недавнего времени еще хотела вам сказать, начала снимать шоты. Я не знала вообще, как там, что там. К моему удивлению, очень много просмотров, там, лайков и всего остального. Это очень интересно, эти короткие видео тоже, потому что, ну, когда я просто сама начала листать, смотрю, думаю, шоты, думаю, блин, это же самой тоже можно такие создавать. Люди будут смотреть, там где-то что-то смешное, где-то просто какие-то интересные видео. Вот, поэтому смотрите и шоты, ставьте лайки, ждите новых видео, подписывайтесь на мой канал. Мы никуда не пропадаем, даже если меня долго нет, просто сложновато с ребенком. Вот сегодня вроде бы выходной, муж все равно работает. Дочь ушла к подруге, ей 14 лет. Я как бы ей во всем благодарна, очень уважаю ее, люблю ее. Она очень мне помогает с ребенком и сидит, и я могу куда-то отойти. И мне очень хорошо получается сидеть с Марией. Она все, и памперс поменяет, и покормит, если надо. Ну, в общем, она прям как у меня настоящая мама, вторая для Марии. Но если ей куда-то надо, я стараюсь ее не ограничивать. И она не обязана сидеть с младшей сестрой всегда, то есть у нее своя жизнь, я считаю, ей хочется пойти к подружке или там в кино, всегда я, ну, если она там не наказана по своим причинам, то есть я ей всегда разрешаю. Сейчас она ушла, помогла мне занести малую с прогулки и ушла к подружке, и вечером муж будет ехать часов 5 с работы, ее заберет. Сейчас прервалось видео, я в шоке вообще, обновление типа у меня включилось. Обновите телефон, и прервалось видео. Поэтому я не договорила немножко. В общем, и поэтому дочь заберет муж с работы вечером, и они приедут часов аж 5. И потом мама сможет заниматься своими делами, помоет голову. Маме муж подарил сертификат в магазин. Мама вообще хотела подготовиться как-то к 8 марта, к весне, сходить купить себе новые джинсы, кроссовки. Но маме некогда. Вот сижу я во всех, не знаю, придет весна, выйти в свет не в чем. Поэтому пойду тогда по-быстрому любые куплю, джинсы и кроссовки, и пальто какое-нибудь, лишь бы. И буду ходить. Потому что все равно у меня осталось еще лишних 6 килограмм. Хоть сейчас я, конечно, на этой диете еще подхудела на 3. Вот. И в свои все равно я вещи не влажу, потому что они в основном не стречевые, там эти джинсы такие плотные. Вот. Да, моя шлётка, да, моя зайка. А зайка хочет развлечений. Надоело сидеть здесь, да? Да? Да, моя сладкая? Мы уже пытаемся ползти. Выкладываемся вон на коврик сзади. Видите, коврик? Ножками уже дрыгаемся, но ручки еще слабые, ручки пока что не передвигает. Поэтому, мы не знаю, может, ставлю вам кусочек видео, как мы пытаемся. По-моему, там даже шот есть. Как она там пытается ползти. Так, что у меня здесь? Ничего такого больше здесь интересного вам показать нету.
Потом покажу вам, какие подарки к 8 марта. Все, беру зайку. И надо брать зайку, а то она сейчас будет плакать. Пока-пока. Как Маша ползает? Вот так Маша ползает. Давай. Вот молодец. Маша ползает. Пытается, да, Машка? Что ты завалилась там? А что ты там завалилась? Машунь.